При выборе вентилятора для шахты ключевым параметром является воздушный поток, производительность. Он должен соответствовать объему выработки и количеству рабочих. Например, для среднего тоннеля длиной 500 метров с 20 работниками минимальный расход 3 мерок/секунд. Descent Machinery предлагает интеллектуальную систему регулировки скорости, которая автоматически адаптирует производительность под реальные условия, экономя до 30% энергии. Наши вентиляторы проходят тройное тестирование на точность параметров,